Ты помнишь, Алёш, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав, как детей от дождя их груди. Как слезы они вытирали украдкой, как вслед нам шептали: Господь вас спаси. И снова себя называли солдатками, как сталь повелось на Великой Руси. Слезами измеренной чаще, чем верстами, шел тракт на пригорках, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась. Как будто за каждую русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся, за в Бога не верящих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенскую, дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезой и с песнею женскую, впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алёша, изба под Борисовым, по мертвым и плачущий девичий крик, седая старуха в солобчике плисом, весь белым, как на смерть одетый старик. Ну что им сказать, чем утешить могли мы их? Но, горе поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: родимые, покуда идите, мы вас подождем. Мы вас подождем, говорили нам пажити. Мы вас подождем, говорили леса. Ты знаешь, Алёша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русским обычаям только пожаришь, на русской земле раскидав позади. На наших глазах умирали товарищи, по-русски рубах рванув на груди. Нас пули с тобой пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки гор был за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть не завещан, что милая мать нас на свет родила, что в бой провожая нас, русская женщина по-русски 3 раза меня обняла.